Мне купили... У меня слов нету. А как это называлось? Ой. Извините, я переволновалась. Извините, если звук будет плохой, конечно. Мне купили пикную палочку. Вот смотрите, меня такое вызывают к доске и говорят: покажи мне, где находится Российская Федерация. Вот здесь. И я еще раз извиняюсь за звук, но извините, у меня телефон глючит. И да, я снимать не умею, извините. Кстати, может быть, я даже всякие истории, озвучки буду снимать, но это маловероятность. Короче, спасибо всем за просмотр. Кстати, фон делала сама, поэтому так криво получилось. Извиняюсь еще раз. Я не могу снимать нормально, ну и делать озвучки тоже. Теперь я все буду показывать это